Чтобы изготовить анимометр своими руками, нам понадобится 3 спицы. В данном случае я использовал медные. Любая жестяночка, даже подойдет к консервной банке. Также двигатель от старого советского магнитофона. Можно использовать также двигатель от принтера, как сделал это я. А также прибор. Я использовал старую цешку. В принципе, все спаять, соединить проводами, поставить на ветер, предварительно откалибровав. И в принципе можно пользоваться.